дуновении ветра вспоминается это место. Закрываешь глаза, опять вспоминается это место. Путешествие, в которое отправляешься вместе с ветром. Следуйте дуновению ветра. В провинции Кёнгнам открываются различные дороги. Различные дороги, начинающиеся по дуновению ветра. Захватывающий рассказ о Кёнгнам, который создан благодаря небесным объятиям. Всем телом чувствуется величественное произведение, созданное природой и временем. Слышатся древние секреты, которые хранит вода, небо и земля. Объятия природы, которые молчаливо хранят свое место. Во всем этом мы ведем нашу сегодняшнюю жизнь и создаем лучшее будущее. Сделаем путешествие ветра немного медленнее. Начнем с осмотра. Проводя только взгляд, можно увидеть захватывающий пейзаж Кёнгнам. Путь открытый для каждого. Различные дороги. Шаг за шагом привлекают взор. И разворачивается история, охватывающая душу. Путь ветра соединяет прошлое и настоящее. Особое путешествие, в котором можно увидеть мудрость древних предков. В Кёнгнам можно увидеть мировое культурное наследие, которое выходит за рамки Кореи. Приезжайте узнать различные особые пути, находящиеся рядом с традициями и точно знающие историю. Путешествие, в которое отправляешься вместе с ветром, всегда будет радостно. Освободившись от повседневной рутины, не хотелось бы вам полностью впасть в романтику и беспечность.
Кого бы вы ни встретили, он может стать вашим другом, что накопит вам драгоценные воспоминания. На протяжении всего года в этом месте проводятся захватывающие фестивали. Кёнгнам, основываясь на блестящих традициях, становится городом, который любит весь мир. Следуя за ветром, созревает вкус и красота Кёнгнам. Если хотите почувствовать обильный вкус и настоящую красоту, приезжайте в Кёнгнам. Тут есть и торговые центры, охватывающие вкусы всех людей мира, а также красота Кёнгнама, рожденная высоким духом традиций, сохраненных на протяжении сотен лет, кажется еще более прекрасным, так как переполнена искренностью. Продукты, выращенные самой природой, качественно сделанный вкус Кёнгнам. Отличный вкус, сочетающий легкость и чистоту. Куда бы вы ни пошли, Кёнгнам всегда наполнен радостным и здоровым вкусом. Следуя за ветром, приезжайте в Кёнгнам. Каждый сможет насладиться прекрасным днем. Мы подарим вам воспоминания, которые не забудутся на протяжении всей жизни. Место, где хочется остаться. Кёнгнам ждет вас.